Каждый внук приносит нам радость, значит, уменьшает нам морщинки. Заботами, с хлопотами мы молодеем. Кофе кончился. И я хочу сказать своим детям, Дэвиду, Александре, спасибо вам большое за то, что вы нам прибавляете годы, за то, что вы нам приносите заботы. Вы просто не представляете, дни пролетают. Потому что все время мы думаем, ой, надо это, ой, надо то. Счастья вам, любви вам, семейного благополучия. Пусть ваши детки растут вам на радость, приносят вам только счастье. И эта подмога, дай Бог, чтобы была не только вам, но и нам, бабушкам, дедушкам. Да, и всего вам доброго, в добрый путь. Пусть наш